Так, видеообзор 2 GZ. Раз, два, три. Так, 391. Так, внутри. Лобовина. Так. Здесь поддон сухой. Здесь коса обрезана. Здесь мокренький поддон. Так. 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 Пуск. Второй пуск. Ну, ГРМ на 102 менялся. Второй 392 номер. Внутри как будто бы почище. Лобовили. Так. Здесь подпотевшая. Коса обрезана. В комплекте кулер. Турбина вот так. Сейчас. Здесь вот так. Саша, принеси, пожалуйста, головку на 10. Да, чтобы впуск снять. Здесь вот так. Сними, пожалуйста, вот это. Я уже видео прекращать не буду, чтобы сегодня правильно было. Прикипель. Чуть-чуть, но... Ну. Что, нет? Что-то, да? Здесь так. Так, это второй мотор, вот третий. А где у него наклейка на третьем? Ну, третий без наклейки. 385 он вот. Так. Так, внутри. Здесь все более-менее. Лобовуха. Такая. Здесь. Здесь вообще все сухо, бля. Тут вот так.
тоже коса врезана. Ну, плюс-минус состояние у всех трех одинаковое.